Так, всем привет. В этом видео я бы хотел показать решение проблемы с отставанием звука у машин. Ну и пропажей этого звука. Кайф. Сейчас. Так, значит, имеется вот такая проблема, что нету звука у машин. Вот, сейчас его нету. И эта проблема очень легко решается. Буквально в несколько нажатий. Нам нужно зайти в панель управления NVIDIA. Здесь она находится. Вот. И в управлениях параметрами 3D найти режим низкой задержки и поставить его на ультра и применить. И потом можно заходить в игру. И вот звук у машины у нас появляется. И проблема решена. Все. Надеюсь, я решил вашу проблему. Всем пока.